день памяти преподобного Сергия Радонежского митрополит Новосибирский и Бердский Никодим совершил божественную литургию в Сергиево-Казанском храме поселка Краснообск. Богослужение прошло в верхнем храме, освященном в честь Казанской иконы Божией Матери. Во имя преподобного Сергия Радонежского освящен нижний храм. Господа нашего Иисуса Христа, и любы Бога и Отца, и причастие Святого Духа, буди со всеми вами. Архиерей сердечно поздравил духовенство и прихожан храма с престольным праздником. В своей проповеди он напомнил о значении личности преподобного Сергия Радонежского, который в трудное для страны время стал не только ее заступником и молитвенником, но своей мудростью наставлял русских князей и способствовал объединению русских земель. Господь спасает землю русскую, спасает ее через особых благочестивых людей, одним из которых был преподобный Сергий Радонежский. Еще в юности он, знатного рода, удаляется в лес молиться. На месте молитвы основывает монастырь. Сам подает пришедшим к нему людям пример того, как надо трудиться и молиться. И при этом постоянно напоминает о единстве русской земли. И сам храм-то основывается в обители преподобного Сергия в честь Пресвятой Троицы, как бы напоминание о том, что и мы, люди русские, должны быть едины так же, как едина Святая Троица. Его настолько почитает народ, что усваивается именование игумену земли русской. И его молитвы, его трудами воедино собирается земля русская. И на Куликовом поле стоят не различные князья, а стоит земля русская против ханского владычества. Пускай для нас, живущих в дни сегодняшние, это будет являться примером того, как мы должны хранить веру, единство и верность нашей отчизне. Ведь страна наша – это как некий дар, который передается нам от наших предков и которую мы должны передать нашим потомкам с нашими традициями, обычаями, историей. Мы должны об этом помнить, должны об этом говорить и хранить верность вере православной, традициям, обычаям, верность церкви. И тогда все в государстве будет благополучно. Ибо это место, эту страну, нашу землю благословит Господь по молитвам преподобного Сергия. По окончании богослужения состоялся праздничный молебен и крестный ход вокруг храма, после чего владыка Никодим вознес молитву преподобному Сергию.